Всем привет, меня зовут Люба. Сегодня в этом видео мы вяжем круглую сумочку из джута. Ее диаметр составляет примерно 20,5 сантиметров. На ее изготовление ушло 250 граммов джута, 1,5 миллиметров. Вязала я в 2 нити. В качестве замочка я использовала вот такую кнопочку. И также в качестве места для крепления ручек можно использовать вот такие вот накладки пришивные с колечком. Где я приобретала материал для этой сумочки и также вот эту кожаную фурнитуру, я оставлю ссылку в описании к этому видео. Вот так выглядит сумочка с задней стороны. Это боковинка. Вязала я крючком 3,5 миллиметра. Возьмите крючок, у которого ручка достаточно плотная, чтобы крючок не сгибался. И, возможно, вам понадобится крючок меньшего номера для того, чтобы присоединять детали друг к другу. Давайте начнем вязать такую красивую сумочку. У меня связаны уже 2 круглые детали для моей сумочки. Вот это уже обвязана деталь соединительными столбиками. Вот так она выглядит с изнаночной стороны. Эта деталь уже отпарена, то есть вот она идеально ровная. Вот так вот выглядит круг. Эта деталь еще не отпаривалась. Здесь нет обвязки, то есть видите, она такая неровная. То есть разница очевидна. Обязательно перед тем, как мы будем собирать нашу сумочку, то есть сшивать ее все детали, детали нужно хорошо пропарить и просушить, чтобы эти детали не были влажные, чтобы они были идеально сухие. Итак, как связать вот такой круг, у меня есть отдельное видео на моем канале. Я не буду повторяться, оставлю в правом верхнем углу ссылку на это видео, и в описании к этому видео тоже будет ссылка. Довязали наш последний ряд до конца. Вот у нас маркер, обозначающий начало ряда. И у нас образуется вот такая ступень. Убирать эту ступеньку мы будем просто соединительными столбиками. И также будем обвязывать нашу деталь соединительными столбиками. И эта ступенька, она сама по себе уйдет. Все, вот этот маркер начала ряда мы можем уже убрать. Он нам не нужен. И соединительные столбики мы провязываем не стянуто. То есть их нужно вязать не слишком слабо и не туго, чтобы наш круг, он потом не стянулся. Вот так вот обычно, как вы вязали столбики без накида, старайтесь такой же плотностью и вязать обвязку, выполнять обвязку. Все, соединительными столбиками мы вяжем до конца ряда. Вот до этого места оно заметно, поэтому вы не ошибетесь. Все, я довязала обвязку до конца. Сейчас нам нужно сделать незаметное завершение обвязки, чтобы она была у нас красивой, не было никаких ступенек. И нить, соответственно, нам нужно будет отрезать. Когда мы будем приделывать боковинку, мы возьмем другую ниточку. Вставляю примерно 10-15 сантиметров, 12, наверное. Все, находим наше начало обвязки, вставляем крючок, захватываем нить, уводим и с изнаночной стороны вставляем крючок в центр косички, из которой у нас выходит вот эта петля, и возвращаем петлю на изнаночную сторону. Вот так вот. Вот смотрите, когда мы вяжем, особенно вот обвязка, когда у нас прошла, нам нужно ее хорошо потянуть. Деталь уже будет у нас ровная. И сейчас мы эту деталь должны отпарить. Вот так вот она выглядит. Видите, немножечко какие-то вот неровности есть. А у отпаренной детали она идеально ровная. Сейчас отпариваем деталь и даем ей время, чтобы она высохла, просохла. И тем временем будем вязать боковинку
нашей сумочки. Итак, начинаем вязать боковинку. Мы будем боковинку вязать обычными столбиками без накида, поворотными рядами. Для этого набираем первую воздушную, набираем первую воздушную петлю. Не затягивайте ее пока. 2, 3, 4, 5 и шестую петлю. Все, 6 воздушных петель у нас набраны. 1, 2, 3, 4, 5 и вот шестая. Разворачиваем нашу вот эту косичку на изнаночную сторону. Нам нужны сейчас вот эти вот бугорки. Вставляем крючок во второй бугорок. Вот у нас первый и во второй. Если вы хотите, чтобы стенка сумки, боковинка сумки была пошире, то набираете необходимое количество столбиков без воздушных петель, необходимое вам количество. И провязываем вот за эти бугорочки столбики без накида. Вот так вот. Так. Предпоследний. И вот у нас самая первая воздушная петля. Мы вставляем крючок просто в центр. Вот она, просто в центр вставляем. И провязываем столбик без накида. И вот эту петлю мы сейчас затянем. Хорошо. Все, готово. Делаем петлю подъема или воздушную петлю. Разворачиваем вязание влево. Пропускаем первый столбик. И во второй за обе половинки косички провязываем столбик без накида. Снова столбик без накида. Так, снова столбик без накида. Столбик без накида. И последний столбик мы тоже также провязываем, не теряем его. Так. Все. Так как я вяжу нитью в 2 сложения, она периодически расслаивается. Петля подъема, разворачиваем наше вязание влево и снова вяжем 5 столбиков без накида. Раз. Я довязала боковинку круглой сумочки. Длина ее у меня составляет 42 сантиметра. 42. И сейчас мы ее будем крепить. Вот эту боковинку я также пропарила утюгом, чтобы она была ровненькая. Вставляем крючок в последнюю петлю. Вот эту рабочую нить я ее не отрезала. Мы ей сейчас будем присоединяться к круглой детали. Находим на круглой детали вот эту ступеньку. Вот она, которая у нас образовалась при переходе от узора к обвязке. Вот она эта ступенька. Мы разворачиваем деталь круглую на изнаночную сторону. И вот я специально вытянула вот эти вот перемычки, за которыми мы будем сейчас крепиться. Вот они. Здесь вот эти перемычки, они состоят из двух. Одна идет, вот эта перемычка, от последнего ряда вязаного. И вторая перемычка идет от обвязки края. Вот у нас соединительными столбиками, которые мы обвязывали. Мы будем крепиться к крайней вот этой перемычке, видите, которую я вытянула уже, чтобы было нагляднее. Итак, крючок у нас уже в петле от боковинки. Вставляем крючок сверху вниз вот за эту петлю. Здесь у нас перемычка идет одинарная. Вот. Дальнейшие все идут двойные. Итак, вставляем крючок сверху вниз, цепляем рабочую нить и протягиваем через 2 петли.
вот эту самую первую петлю мы ее хорошо затягиваем. Далее находим следующую перемычку на круглой детали. Вот она, круглая деталь сверху. Снизу у нас идет боковинка. Находим перемычку. Вот она, самая верхняя. Так, она должна быть из 2 ниточек состоять, так как мы вяжем двойной нитью. Далее находим первый ряд на боковинке, первый ряд столбиков, и захватываем вот таким образом. То есть она у нас идет вот такая двойная. И протягиваем через все петли рабочую нить. Так. То есть мы сейчас прикрепляем боковинку обычными соединительными столбиками. Сильно вот эти соединительные петли, их стягивать не нужно, иначе у нас будет неровная сумка. Далее находим второй ряд. Вот он на боковинке. Вот он. Вот за такой вот бугорочек мы будем сейчас крепить. Вставляем крючок за вот эту вот перемычку на круглой детали верхнюю. Так. Вставили. Так. И вставляем вот в эту выпуклую часть на боковинке. И также протягиваем рабочую нить соединительными столбиками. Так, и так продолжаем до конца нашей боковинки присоединяться. Находим следующую, вот она, крайнюю перемычку. За одну мы провязываем. Видите, одна остается у нас на круглой детали, мы за нее не цепляемся, а за самую крайнюю, ближе вот к этому круглому краю, мы за нее цепляемся. Находим следующий ряд на боковинке, вот таким образом прикрепляемся и протягиваем рабочую нить через все петли на крючке. Все, и таким образом присоединяемся дальше. Крючок сверху вниз, находим следующий столбик на боковинке, протягиваем рабочую нить. Прикрепила к круглой части боковинку к одной части. Чтобы не отрезать нить, чтобы меньше было, чтобы не прятать дополнительные хвостики, я решила сделать так. Я сейчас вот эту последнюю петлю, которая у меня выходит от вот этой вот части, от боковинки, я закрепляюсь к следующей перемычке и вставляю крючок в первый столбик боковинки и провязываю столбик без накида. Можете эту нить отрезать и вот с этого бока прикрепиться новой нитью. Я решила сделать так. Все, вставляем в следующий столбик крючок и провязываем столбик без накида. То есть как бы провязываем дополнительный ряд. Все, готово. Вот эти все шовчики нам нужно сейчас растянуть. Все, потянули. Берем вторую круглую деталь. Маркера нам не нужен. Находим мы вот эту следующую. Находим вот эту ступеньку, переход от последнего ряда к обвязке. Вот она. Так, даже ее и не видно. Вот она, вот эта ступенька. Вот она. Сейчас к ней мы будем крепиться. И точно так же провязываем, привязываемся вот к этой детали. Все, детали соединила. Вот она, боковинка. Сейчас, видите, они немножко такие вот неровные. И вот эту нить мы отрезаем, к которой мы присоединялись.
чуть-чуть, так вот сантиметров 10. Больше и не надо. Сейчас нам нужно закрепить вот этот кончик, и все кончики с изнаночной стороны, вот, которые у нас есть, их нужно спрятать. Сумку можно смело выворачивать на левую сторону, на изнаночную сторону. Итак, вот она немножко такая неровная. Сейчас вот эти швы нам нужно все хорошо вручную вот так вот растянуть. И шов этот можно также пропарить хорошо отпаривателем, либо утюгом с паром. Все вытягиваем. И наша сумочка готова. В качестве застежки у меня вот такая вот кнопочка с хлястиком. Мы ее прикрепляем с одной стороны, пришиваем, находим середину, и с другой стороны она вот так вот крепится. И сбоку можно использовать вот такие вот тоже вот эти вот крепления. Можно просто кольца карабины использовать, что у вас есть. Вот так вот. Вот такая интересная небольшая сумочка из джута у меня получилась. Если это видео было для вас полезным, не забудьте поставить лайк. И если вы до сих пор не подписаны на мой канал, не забывайте подписаться. До встречи в новых видео. Пока!